от чего человек скрипит зубами, то есть какая-то подавленная злость, агрессия, то есть зубы это что-то внутри, есть подавленная агрессия глубоко. Да, во сне бессознательно тело освобождается от этих вещей, то есть сон это часто как раз выпуск этого пара, который мы не позволяем себе сделать в жизни, или даже не то, чтобы не позволяем, мы его не осознаем. Во сне система, она как бы наша освобождается от накопленного давления, да, то есть что такое подавленный гнев, это же большое давление внутри вас, его же там надо подавлять, его же там надо держать, то есть представляете, что такое гнев или злость, это энергия, которая хочет бить, орать, кричать, рвать на части, да, и вы такие, не-не-не, нельзя, и ее туда запечатали, этого джина, вот такого джина запечатали туда, да, и он, естественно, будет пытаться вырваться, а вы его держите, представляете, сколько сил уходит на то, чтобы держать вот это внутри.